Изолента Лайф. У нас как раз Юлечка уже с нами, да, присоизенилась, насколько я могу понять. Юля Мартавалиева с нами, знакомая нашим зрителям, уже руководитель проекта «Дети войны». И Юля, в прошлый раз ты у нас была, вы ездили, раздавали гуманитарную помощь в Мариуполе, а сейчас наша Юля добралась до Рубежного. И Рубежное, ну, то есть практически это город, который, ну, то есть он практически на передовой, да, Юлечка, вот сейчас. Расскажи, пожалуйста, о своей поездке, как ты вообще, в принципе, туда смогла добраться, потому что я так понимаю, что там нужно ехать, ну, буквально под обстрелами, я не знаю, или как, или на военной технике, и как там люди сейчас существуют, сколько уехало, сколько не уехало. А мы будем показывать фотографии пока фоном видео тоже твоей поездки. Да, добрый день. Вы слышите, да, меня? Да, Юля, и слышу, и вижу даже, да. Да, мы работаем в Рубежном, мы работаем еще в нескольких населенных пунктах. Это не прифронт, это сама линия фронта. И каждый раз вот мы заезжаем, когда в Рубежное, мы подъезжаем сначала, здесь немножко по-другому работают, подъезжаешь к военным, и военные народной милиции ЛНР говорят, вот сегодня мы продвинулись еще настолько-то, такая-то школа освобождена, вы можете подвезти туда продукты. И это вот происходит в режиме реального времени. Это немножко, конечно, странно, потому что люди, которые нас встречают, они... Это вот к нам уже военные приехали, к нам приехали еще кто-то там, какие-то гуманитарщики, привезли продукты, нам стали помогать. И по мере того, как вот линия фронта начинает двигаться, они начинают получать вот эти продуктовые наборы, лекарства, все формировать. Есть одна школа в Рубежном, это школа номер 2, которая стала таким военно-полевым госпиталем. Там врач, который делает первые самые операции поступающих раненых. У него там есть уже лекарства сформированы, и весь город туда старается стянуться. Но не у всех это получается, поэтому мы и развозим, да, продукты. Подвалы здесь немножко по-другому организовано. Большинство, все районы практически стягиваются или к школам, или к садам, в которых уже там на 160 мест, на 300 мест расположены вот эти койки, есть старшие, и старшие То есть они живут как бы в здании школы, правильно получается? В здании детского сада или в здании школы? Да, в здании школ. Да. Либо они живут в своих квартирах, но на завтрак, обед, ужин они приходят к школам. Ну, постоянно в этих школах проживает от 160 до 300 человек. Юлечка, а расскажи, пожалуйста, вот сейчас мы показывали как раз фотографии тебя с тортом и со свечками. Это такая трогательная история. Я так понимаю, что это был первый юбилей, ну, то есть 10 лет мальчику. Расскажи об этом. Мы приехали 4 дня назад вот в эту как раз школу детский сад номер 9. И когда мы снимали, во время съемок одна из семей нам сказала, что, говорит, у нас на днях 17 числа у нас будет день рождения. Не 10-11 лет будет ребенку. И у нас есть свечки, а больше ничего нет. Но мы будем придумывать и что-то делать, ну, постараемся организовать день рождения. И вчера рано утром мы поехали, закупили на этот подвал на весь торты, закупили там сыр, колбасу, что у них сейчас это деликатесом считается, и соки. Помимо этого, конечно, разные лекарства привезли. И когда вот мы приехали, мы зашли, подарки детям привезли, на всех детей в подвале привезли подарки. Это, конечно, получился праздник, потому что взрослые не ожидали, они видели, а там такой проем узкий, в который надо еще с этим тортиком пройти и свечками. Когда они все видели, они, конечно, плакали, а ребенок, он даже растерялся сначала. Он сказал: мама, говорит, это самый лучший день в моей жизни. Конечно, он говорил, что хотелось бы, чтобы наступил мир, чтобы мы попали в свои квартиры. И самое главное, говорит, я хочу, чтобы этот день никогда не заканчивался. Мы сами, честно говоря, там заплакали с ним.
Слушай, ну ты это рассказываешь, у меня как бы мурашки. А расскажи в целом, как ситуация в Рубежном? То есть оттуда основная масса людей была, в принципе, эвакуирована, получается, или там многие все-таки не смогли эвакуировать, или они сами предпочли остаться? Потому что вот сейчас мы видели видео твое, ну там они живут, конечно, в таких условиях-то, в общем, мягко говоря. Как там с водой, с Много электричеством, с едой? Я так понимаю, что кроме вас туда никто не добирается, в принципе, даже с гуманитарной помощью-то. Я говорю, военные туда приезжают, и недавно приезжали еще волонтеры, привозили. Но вот прямо вот в эти школы из воды нет, не добираются. Это только мы доезжаем. А там воды, с водой так же, как и в Мариуполе. Воду им привозят. А, еда сейчас у них появилась, но был период, когда они начали голодать уже, и воды у них не стало, потому что украинские военнослужащие им не давали абсолютно ничего. Они об этом говорят массово, даже рассказывают о том, что как рядышком они у них в домах прятались, и танки загоняли в арки прям домов, и к ним привозили, когда сухие пайки, коробки с едой, они говорят, на наших глазах это все раскрывали, и ничего даже нам не предлагали. Абсолютно ничего. И там то же самое было с магазинами. Они рассказывают и про магазины, что они вскрывали магазины, но нам, говорит, ничего из этой еды не давали. Поэтому, конечно, для них то, что кто-то начал привозить еду, то, что привезли туда впервые вчера горячий хлеб, для них это огромное счастье. А город постоянно, он сейчас постоянно под обстрелом. То есть город — это как линия соприкосновения фактически. Да, это линия фронта. Это линия фронта. И даже когда мы едем на своей машине, вот нам дают сопровождающего военного, мы едем по улицам на скорости 150 км в час, потому что мы можем попасть под снайперов или автоматные очереди. Дальше нас местные жители, которые нас поддерживают, объясняют, через какие дома, внутри каких дворов можно проехать. Вот мы проезжаем через эти дома, и вот буквально мы приехали, когда в 8-ю школу, мы проехали одной дорогой, и за нами стали прилетать все мины, которые только есть. И они говорят, все, назад мы уезжаем другой дорогой, через опять там внутри дворов, через высотные дома. То есть вот доставка гуманитарной помощи в Рубежном выглядит так. Слушай, ну это чудовищно. Это чудовищно, что ну, как бы эти люди понимают, что это идет доставка еды, собственно, тем людям, которые рядом с ними, с которыми они не делят. Нет, ну это Трой, я вижу твою эмоцию, но в мою голову это не влезает. Я не могу это переварить. Я не понимаю, как они бомбят, собственно, людей. Понятно, что это не военные едут. Это идет поставка хлеба просто людям. Оль, вот мы только что с Константином Затулиным этот вопрос поднимали. Да, и вопрос в том, что тут ситуация простая, что мы либо отвечаем на зло насилием, да, вот как старое, да, непротивление злу насилием. Но вот тут та ситуация, когда кроме как ответом сделать на зло еще большее зло, я не вижу выхода. Мы будем еще год говорить про то, что у нас убивают мирных людей, про то, что у нас не пускают гуманитарную помощь. Но ведь у этого вопроса есть достаточно простое решение. Сделать так, чтобы они там все сдохли с голоду, эти азовцы. Вот просто взять и так сделать, чтобы ни одна крыса не пролезала, чтобы им, ну вот даже, чтобы собак недобитых там не было, чтобы там вообще ничего не было. И тогда будут живы дети, тогда будут поставки гуманитарных грузов, тогда все это будет. Мне так кажется. Я, конечно, могу быть и не прав. Ну, да, но это не к Юле. Юль, спасибо тебе огромное. Я не представляю, как... Я так понимаю, ты говоришь в том регионе, где 100 тысяч человек находится. Это довольно сложно там как-то так вот сделать, чтобы крыса не пролезала, там 200 километров фронта. Там гражданские еще есть, там есть люди, там обычное люди гражданское живут, население. Вперемешку. А вот тогда вопрос... То есть одно дело Мариуполь, где там их уже практически... Оля, подожди секунду. Я, может быть, что-то не понимаю, но вот по тем железным дорогам и дорогам общего пользования, которые идут с запада на восток, в сторону вот этой 100-тысячной группировки, там вот гуманитарные грузы идут какие-то? Или только военные? Мы пытались уточнить, мы пытались изучить и посмотреть, но насколько мы понимаем, формально они должны идти. Но жители
того же Рубежного и других вот населенных пунктов, которые сейчас на линии фронта, ничего не получают. Ну вообще ничего. Вот мы позавчера были в другом населенном пункте, там мы вообще на военной технике ездили, чтобы доставить гуманитарную помощь. И военные на наших глазах как раз прорвались в один из подвалов и доставали людей. Они были обезвожены, их на носилках увозили на военной технике. Просто видите, тогда, если там не идут гуманитарные грузы с запада на восток, то если вы посмотрите на любую карту, ну, в том числе на карту той местности, вы увидите там 6 основных дорог и 3 основные железные дороги. Там нету какой-то rocket science с точки зрения того, как перерезать поставки. Это просто, ну, есть какие-то другие, наверное, мысли, Надо которые был тебе, конечно, в Генштаб, Трофим. Да не, ну просто, ты знаешь, вот после Затулина у меня возникло... там нету. Ну там у тебя не... ограниченное количество всегда всего. Ты же не можешь взять и все Во-первых, у нас меньше вооруженных сил, там людей просто тупо меньше. Во-вторых, что значит перерезать? Это значит, надо туда дойти для начала. И железные дороги. Ну, и восстановят их там. Ну на это время уйдет. Ну, уйдет, да. Месяцы на железные дороги. Есть обычные дороги, не железные. Мосты, разные дороги. Потом уничтожить мосты. Вот эта зона огромная. Еще раз говорю, это 200 километров в длину только. Ну и в ширину там километров еще 50 минимум. Там что, ты думаешь, с продуктами плохо, что ли? У них там запасов нет? Я думаю, там запасов лет на 5. Я вот для тех, кто не бывал на складах военных, может быть, никогда, я расскажу. У нас обычная пограничная часть. Обычная пограничная часть, хрен знает, там в заднице, в далекой, на финской границе. Ты спускаешься на склад, это подземный город просто. Там еда лежит на банках вот этого сыра. Да? Знаете, какая дата стоит? 1945 год, она там с этого времени лежит. Там ее хватит на 20 лет, понимаешь? Ты говоришь, еды там. Какая еда? У них там и боеприпасов, и еды. Это все то, что вот Юля рассказывала, у военных пайки были. Это конечно, у людей, которые живут в школах. Приготовили. Это у них нет еды, а у военных, вот как Юля тоже говорит, еда есть. И на Азов стали. Это нет, это очень серьезно все. Юлечка, спасибо тебе огромное. Мы тут просто перешли уже к наболевшему. Спасибо тебе за то, что ты делаешь. И главное, будь осторожнее. Ну, просто это чудовищно, то, что ты рассказываешь. Спасибо тебе, дорогая. Да, Юль, берегите себя. Спасибо.